Ще розпочинався конфлікт на Донбасі. Часто можна було почути звинувачення в бік московського патріархату, а також комуністичної партії України, мовляв, вони активно підтримують сепаратистів. Тож цього разу ми вирішили перевірити, чи є така собі п'ята колона в Черкасах. Що таке п'ята колона? П'ята колона Ну це е, воїни такі там знімаються. А Де саме? Це наші. Тобто, П'яті колонії. Наші п'яті колонії. «Так». Да. Що вони там роблять? Вони воюють за нашу країну. Чому їх називаєте ви п'ятою колоною? Це якби люди, які то є, вони роблять на якогось на хазяїна, то є, на головного виходить цього. Якби, Воєнного начальника і виходить вони. Тому п'ята колона, так? У да, -та. Черкасах є п'ята колона? У Черкасах так, є п'ята колона. Що, що? П'ята колона, що це таке? Не знаю. Хто знає? Нема варіантів. Може б якісь там варіанти. Не знаю, може ну, якийсь збір людей, не знаю. Збір людей називають п'ятою колоною. Ну так. Да. В Черкасах є п'ята колона? Мабуть. Я сама не Черкаська, так що... А звідки ви? З Черкаської області. А там, де ви живете, є п'ята колона? Немає. На Немає. Черкасах може бути. Можливо. Я не знаю. Вибачте, будь ласка. Ой, Те, що не треба, щоб було. Б. Вибачте. В Черкасах є п'ята колона? Та скрізь є. П'ята колона? Не знаю, може про що це з війною зв'язано. Що саме може бути пов'язано? — Без поняття, чесно. Пятая в Черкасах есть пятая колонна? Я первый раз об этом вообще слышу от вас. Никола такое понятие, как пятая колонна? Вообще не слышала. А четвертая колонна, або шестая? Нет, ну я думаю, наверное, что-то связано с войной, с нашей. Даже не знаю. Дегриземом. Кто, кто в Черкасах может быть пятой колонной? Ну, в И Какие самые? Повітряні сили, наземні якісь морський флот на, наземні сили. Ну це та колона, це та частина суспільства, яка заважає повністю будуватися в нормальному русті державі і взагалі існувати суспільстві, А в даному випадку в Україні як нації нормально існувати. А в Черкасах на вашу думку є п'ята колони? Ви знаєте вашу передачу? Ваші випуски я час від часу дивлюсь, і інтерв'ю деяких людей. Поникають думати е, до того, що так, частина в Черкасах є людей, які е, вибачте на, на вислові, але неадекватно адекватно думають. На спалі нас бентежив ось цей коментар депутата обласної ради від комуністичної партії України. Ви вважаєте, що Росія не воює з Україною? Я вважаю, що Росія не агресор. А хто агресор? Ну все, требо разбирать Можно вам сказать? Тоже мы задолбанивали до первого секретаря Читайшкол кому представился российским ЗМИ и і дізналися, чьи зможе він допомогти сепаратизму. Здравствуйте, это Комсомольская правда, Москва вас тревожит. Есть минутка? Вы один из немногих, кто не голосовал на обл. за признание России агрессором. Скажите, вы не боитесь вместе власти? А что бояться? Правда должна торжествовать когда-нибудь. Я Поэтому понимаю. Поэтому есть позиция, есть э, объективная реальность, которая эту позицию защищает. И есть правда. Ну скажите, вас э, СБУ местная или милиция не вызывала еще? Ну пока еще нет. Э, Смотрите, на нас вчера вышел парень один. Он воевал в ополчении, а сейчас в Черкасах приехал. Слышите меня? Да. Вот, скажите, он собирается, как он нам сообщил, он собирается ехать обратно, вот, на войну. Вы бы могли бы ему чем-то помочь, как-то продуктами или чем-нибудь? А мы бы потом уже как-то связались бы с вами. Вы понимаете, эти вопросы по телефону не решаются. Я понимаю. Ну давайте может по скайпу как-то выйдем. Думаю, вы понимаете, что я говорю тоже, в принципе, не знаю с кем. Угу. Давайте можем э, по скайпу, либо можете на наш московский номер перезвонить. Защищенный. Алло. Ну, вы понимаете, что сейчас э, все ж, тем более мой телефон прослушивается. Угу. Я понимаю. Поэтому я бы не хотел бы, чтобы рисковал. Если он там придет как-то в офис, ну, этот человек, я не буду говорить кто, что, просто он придет э, и попросит помощи. Ну, это, как говорится, частный ага. вопрос. Это, то есть я могу дать ваш номер ему, да? Ну, я говорю, по телефону лучше нельзя. Хорошо, ну, ну вы встретитесь просто, переговорите нельзя. тогда, хорошо? Без телефона. Потому что я говорю, что я же, меня же знают хорошо и прослушиваю Я Я понял, хорошо. Значит, я тогда могу сказать, что вы просто там встретились как-то так вот без телефонов, да? Ну, придет, придет, или встретится, встретится, это вопрос, потом будем посматривать. Сепаратиста я попросив побути свого знайомого переселенця з Луганської області, якому Віктор Роєнко при зустрічі нібито має допомогти. Здравствуйте, Віктор. Я далі ваш номер сказали, що ви можете допомогти. Завтра виїжджаю просто. Можна зустрітися з вами в кафе Преста? Кафе Преста на Хрещатику. Сижу здесь, зараз жду. Кафе Престо на Хрещатику. А когда мы можем встретиться? Ну, завтра, завтра, да. А я завтра уже уезжаю. А? Я завтра уже собирался уезжать. Ну, меня а ну а если завтра во сколько? А, я понимаю. Ну а если завтра во сколько можно будет встретиться? Да, вас вообще набрать, да, и уточнить. Спасибо на сюда. Чи правда наступного дня зустріч так і не відбулася? Перший комуніст області не брав. Слухав у цілий день. Склалося таке враження, що нас просто розкусили. Пресанки організації Громадський блокпост повідомили, що в хуторах є священник московського патріархату, який відмовляється благословляти українських військових і радить їм краще сісти в тюрму, аніж захищати нашу батьківщину. Я ходив за благословенням до батюшка, до нашого в селі Хутори, там, де я проживаю. Но він мене не благословив, тому що сказав, що я йду і стрілять його братів. Навіть не дав ні хрестика, ні іконки. Я розвернувся та пішов додому. А ось чи дасть благословення батюшка так званому ополченцю? Здравствуйте. А я хотел а попросить у вас благословения. А куда? Я на восток еду. На восток? Да. А что ты там за... А? Что там за... Будем воевать. С кем? Против хунты. Против хунты? Да. Я за ополчение буду. Я тебя могу только единственное, что могу тебя благословить, чтобы ты остался живым. Угу. Понял, да? Если бы... Они не взяли оружие, может быть, не было бы сейчас расстрела бы городов, вошли бы туда войска, бы вот они смирились бы с этим, а так они, получается, восстали, так uh -huh. произошел именно грех не смирения, они восстали. Да, я согласен, что во многом они правы, потому что к ним пришли. Uh -huh. Если сюда донецкие пришли, то может быть и мы восстали бы, потому что у нас тоже смирения нет. Вот. И неизвестно, как мы повели себя. Вот, То есть, как бы винить их в том, что они не смирились, а восстали, тоже я не, не имею права. Вот. Неизвестно, как я бы себя здесь повел бы, если бы ко мне пришли с автоматом. А часто к нам приходит с украинской стороны. Да, приходят. И я говорю, иди отсюда, говорю. Иди отсюда, говорю. Еще я тебя буду благословлять туда, на, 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 брату, на братобойню эту. На пушечное мясо. Ведь смотри, и с той стороны пушечное мясо, и с той стороны пушечное мясо. ведь Правильно? Да. И просто взять погибнуть... Э, ну, ну Понимаешь как? Я он, даже ему говорю так. Говорю, Вон, рядом тюрьма. Два-три года отсидишь. Чуешь? Угу. Вот. И будешь сидеть как страдалец за правду Божию, за Христа. Вот раньше политические сидели, Это, да? Если отказаться от Если платы... отказаться, да, mm -hmm. да. А, политические сидели же в тюрьмах раньше. Священники сидели в тюрьмах. А, сам Христос сидел в тюрьме. Иоанн Креститель сидел в тюрьме. Не надо бояться этого, понимаешь? Ну что ж, выставки рубить сами. Это была программа провокация. Зустримось за запрещение.